В ночь с 9 на 10 июня было зафиксировано более 20 обстрелов. Об этом сообщает пресс-центр антитеррористической операции. Неспокойной остается ситуация и в районе Маринки. Здесь украинские позиции обстреляли из 120 миллиметровых минометов. Также поздно вечером боевики атаковали Широкина на Мариупольском направлении, сообщают в штабе. Позиция Широкина, передок. Дальше нет позиции. Самая передняя позиция на выступ ну, все, что осталось от некоторых этажей. Но мы тут очень похожи все. Мы всегда, когда по нам бьют снаряды, мы улыбаемся, мы шутим, нам весело. В общем, это наша кредо. Так что я думаю, с той стороны ребятам надо чуть-чуть волноваться, потому что третья сотня. третя Після опівночі проросійські найманці активізувались в районі Луганська. Трьох ізбунку вони двічі обстрілювали із 152-мм артилерійських систем. А по Новотошківському били із реактивних систем Залпового вогню град. Ворог продовжує активну повітряну розвідку. Зафіксовано прольоти понад 10 безпілотників. Во время обстрела в Донецке попадания снарядов зафиксированы в четырех высотных домах и двух частных, сообщает в незаконной ДНР. По информации, распространенной сайтом Донецкой городской администрации под контрольной оккупационным властям, минувшей ночью были обстреляны Куйбышевский и Киевский районы города. В результате были разрушены несколько жилых домов. Также в результате боевых действий в Донецке пострадало здание железнодорожного вокзала. В интернете появились фото и видео последствий обстрела. В Донецкой области переданы производственные дела в отношении нескольких так называемых судей, которые теперь сотрудничают с незаконной организацией ДНР. Об этом на своей странице Facebook написал глава МВД Украины в Донецкой области Вячеслав Оброскин. Так называемый Верховный суд ДНР возглавляет бывший старший следователь-криминалист Главного управления криминалистики Следственного комитета Российской Федерации Эдуард Якубовский, подчеркнула Оброскин. В Мариуполе произошло ДТП с участием военного грузовика. Вчера в 23.13 на пересечении проспекта Ленина и проспекта строителей военный грузовик столкнулся с двумя легковыми автомобилями. Как пишет местное издание 0629, со слов очевидца, первый автомобиль проехал на желтый сигнал светофора, второй – на красный. В результате произошло ДТП. По предварительным данным, никто не пострадал, говорится на сайте. Боевики заблокировали единственный пункт пропуска на территорию, захваченную незаконной организацией ЛНР. Вооруженные люди не пускают через мост ни пешеходов, ни велосипедистов, ни автомобильный транспорт. Об этом говорится в сообщении председателя Луганской областной военно-гражданской администрации Геннадия Москаля. В связи с произошедшим местные власти призывают всех, кто имеет пропуска и планирует попасть на оккупированную территорию, воспользоваться автомобильным коридором Артемовск-Горловка из пункта пропуска Николаевка. 10 июня в ходе пресс-конференции в Мариуполе рассказали о финансовой децентрализации, которую правительство планировало с начала этого года. По мнению министра инфраструктуры Украины Андрея Пивоварова, в этой сфере децентрализация уже состоялась. Сегодня в первой половине дня мы провели загальную встреч за участием мэра города, сенатора области Інших посадових осіб проговорили основні проблеми, що стосуються Міністерства інфраструктури, охорони здоров'я, Мінфіну та соціального забезпечення. А, з того, що можна сказати, по-перше, однозначно можна сказати, що фінансова децентралізація, яку уряд започаткував на початку цього року, відбулася. Незважаючи на ті проблеми, які переживає область місто на сьогодні. А, я просто, чесно кажучи, не можу повірити, але сьогодні основним питанням не було, дайте більше грошей. На сьогодні основні питання були те, що стосується дорожнього будівництва, залізничного сполучення, певних питань, соціальних, соціального захисту, певних питань, пов'язаних з охороною здоров'я. Але питання грошей на сьогодні не було на першому місці, що є досить позитивним.